У меня тут бомж 6 лет жил. Я бомжа в дом, а сам с мамой сюда. Поменял красивый дом на домик бомжа. И нормально, так да хоть и в тепле у печки, да мы и выдержали. Ну, первые два раза заходили, когда вот это разносили колонну. Мы в зависали, укрывайтесь, там все нормально. А потом, когда взяли бучу, 5 марта, загнали вот там мне минометную такую хренацию. С такими дудками на репень бомбили. Три дня стояли за домом. Зашли, соседи из двух домов повыгоняли. Заходили, уходите куда хотите. Или, или расстреляем. На нас посмотрели три собаки, пять котов, я мама, Андрюша шизофреник. Нас оставили. И мы зависали тут с ними. Ну, тут сидели как мыши, даже не давали печку купить. Если вдруг ты на репень, там маяком подаешь хоть. Нас сейчас тут накроют. Мы посидели две ночи, три дня в холоде, а потом они уехали. Ну, полегчало. Сосед баллон притянул, да, какую-то плиту старую уже подошло к нему. Сукарики, видите. Вот. Это остатки. Уже мы и с и собаками делились и сами ели. У нас консервация, картошка в погребе, морковка, лук, бурячок. Ну мы продержались. Вот это вот соседа он с нами питается. Здесь больная женщина, колясочница. Мы ее кормили. У нее собака и кошка. Мы всех их кормили. Дня три назад ее... Её... Отправили больницу в Киев, отвезли ее. Собаку-кошку кормим. Рядом очень хорошие соседи, я не знаю, где они. Их тогда выселили, у них э, рашисты жили. Они были так же, как и мы были, а их выгнали. Нас оставили, потому что у нас три собаки, пятеро котов. И просто молодые ребята сошли, которым четверо человек, им 19 лет, где-то 19-20. Вот. А командиру 30 лет. Еще, эти дети еще не испорчены. У них еще нет, наверное, они, наверное, еще людей не убивали, это молодежь, понимаете? Снаряды летали, я тут и стираю, и готовлю, и читаю на крыльце. Ой, вы знаете, было страшно. Ну, страшнее войны ничего быть не может. И когда сейчас просто тут вот машины проезжают, я еще вздрагиваю думаю, боже мой, неужели это опять те? Это страшно. Как они говорят, что им сказали, что они на учение просто поехали. У меня папа русский, мама украинка. Училась я в Молдавии. Приехала в 78 году в Киев уже. Ну, работала я на украинской мове, как потребно. А в быту я говорю на русском всегда. Я могу на весь мир говорить о том, что в Украине это свобода, это Украина, это замечательная страна. И здесь ты говори на любом языке, главное, чтобы люди понимали друг друга, вы понимаете? И чтоб сами по себе были хорошие люди. Ну, украинцы сильные, очень мужественные и отзывчивые, и добрые, и хлебосольные. Ой, вы знаете, вот никак не могу привыкнуть к этой тишине, что не стреляют.